из Псалма 118-го. Блаженны непорочные в пути, ходящие в законе Господнем. Блаженны хранящие откровение Его, всем сердцем ищущие Его. Они не делают беззакония, ходят путями Его. Ты заповедал повеления Твои хранить твердо. О, если бы направлялись пути мои к соблюдению уставов Твоих, тогда я не постыдился бы, взирая на все заповеди Твои. Я славил бы Тебя в правоте сердца, поучаясь судам правды Твоей. Я славил бы Тебя в правоте сердца, поучаясь судам правды Твоей. Буду хранить уставы Твои, не оставляй меня совсем, как юноши, содержать в чистоте путь свой, хранением себя по слову Твоему в сердце моем. Закрыл я слово Твое, чтобы не грешить пред Тобой. Как люблю я закон Твой, весь день размышляю о нем. Заповедью Твоею Ты задел меня мудрее врагов моих, ибо она всегда со мной. Я стараюсь умнее всех учителей моих, ибо размышляю об откровении Твоих. Я сведущ более старцев, ибо повеления Твоих храню. От всякого злого пути, удерживая ноги мои, чтобы хранить слово Твое. Аминь.